Доброе утро. Ух ты, какой тут ветер. 11 января. Время 10:30. Градусов 5-6 тепла у нас. Ну, так как у нас речка, оно по-разному показывает. Ой, ух ты, давно мы здесь не были. Калитка не открывается. Ой, меня сейчас снесет. Вот такая, девочки, у нас погода. Январь. Говорят, проснулись почки. Иду по грязи посмотреть смородину. Нет, еще спит. Спит. Я знаю, что первым просыпается крыжовник. Ноги вязнут. Ой, слава богу, все еще спят. Спите, спите рано. Вот такая у нас погода, девочки. Ветер сильный. Тепло, но ветер такой холодный, северный ветер. Обещают у нас дождь. Не знаю, что с головой делать со своей. То снег, то мороз. Качаемся туда-сюда. И в тепло, и в холод. Вот такая, гляньте, погода. Ой, сегодня занимаемся. Печем коржи. Я вам сняла их, показала. Так у нас этот чеснок не взошел. Нет, чесночок спит, молодец. Там кое-какие-то. Ой, аж свистит. Вон террикон. В сарае все хорошо. Все... Опа! Ну, не успела нажать, не знала, что так будет. Вот. Ну что, ночь спали. А так, конечно, девочки, вчера нас немножко пугали. Ой, какое небо, гляньте. Что-то идет. Ну, говорят, будет дождь. В общем, короче, я поняла, что снимать мне не дадут. Ой, господи, за что такое все? Ой. Сброшу вам. Запеканочку сделала. И печем коржи. Молочную девочку и Наполеон. Хочу тортик сделать. Все-таки праздники идут. А в тортике делаем маленькие. Семья у нас сейчас маленькая. У дочки, у всех дочерей все нормально. Все хорошо. Сейчас созванивались со Светой. Все хорошо у нее. У Тани тоже все хорошо. Всем большой привет. И мальчикам, и девочкам, и бабушкам, и дедушкам. Всем всего хорошего. Девочки, буду заходить в дом. Мне в доме спокойнее. Так же и всем. В селе все нормально. Я никуда не выхожу. Девчонки сегодня молоко носили. Лучше мы на эту сторону. Так что девочки сегодня, повторяюсь, носили молоко. Все, последний раз сказала. До конца февраля. Попрощались со всеми. Запускаю. Все, запускаются девки мои. Вон ветер, видите, какой. Птичек что-то нету. За воротами, друзья, лежали. Кормила. Они встречают. А, нет, уже ушли. Они уже ушли, потому что хозяйки нету. А хозяйка у них вот эта. Это она их всех сюда привела, а мы уже кормим. Вон рыжий кот ходит здоровый. Кошек моих тревожит. Ох, какой побежал. Ох, какая махина. Ой, да что ж такое, девочки, ну все. Всего хорошего всем. Забегаю в дом. Всем желаю всего хорошего. Всем мирного неба, девочки, всего хорошего. А то такие звуки неприятные, а их же никогда не ждешь. А они сами выскакивают, эти звуки. Вот. Дома тепло, вода, свет есть, все хорошо. Всем мирного неба. Добрый день, мальчики и девочки. Мы печем торт «Молочная девочка». Слушайте рецепт. 1 банка сгущенки, туда 2 яйца, 1 чайная ложка разрыхлителя, 200 граммов муки, щепоточку соли, ванилин. Все это перемешиваем, и получается тесто. 10-15 минут стоит в духовку 180 градусов на 10 минут. Сейчас испечем, покажем.
Вот такая получилась молочная девочка. Поль, убери, пожалуйста, руку. Вот, мы сейчас разрежем ее на 4 части. Такой размер у нас будет тортика. И еще у нас любимый Наполеон. Но он будет стоять в холодильнике ночь. Вот, пожалуйста, рецепт. Мне очень нравится этот рецепт. 200, это порция, 200 граммов холодной воды. Туда добавляете столовую ложку лимонного сока или уксуса, щепотка соли и 2 желтка. Все это перемешиваете. Берется мука 660 граммов, 350 граммов масла. Все это, хотите масло на терке в перчатках, чтобы руки были холодные, хотите кубиками маленькими, все это делается в крошку, все переминается в крошку. Добавляется туда жидкость и замешивается тесто. Тесто замешивается быстро, не надо его там утрамбовывать, мешать, все, вот в комок, только в комок. Вот 8, с этой порции получается 8 таких колобочков. И они будут стоять ночь в холодильнике. С этой порции, которую я сказала на молочную девочку, получается вот 2 и еще 2. Мы вот их положили, вот они такие. Остывали, чтобы. И будем вот так перевернуть, чтобы они остыли быстрее. И все. И будет у нас такой тортик. И еще один печется противень. Ну вот я вот так положила. Вот 4 и еще 4 печется. Вот такой будет тортик. А это запеканка из цветной капусты. Капусту поджарила на сковородочке с сливочным маслом. Сделала омлет. На молочко, яйца взбила. Добавила туда сыр. Залила эту запеканочку, ну капусточку. Посыпала сыром и в духовку. Вкуснятина. Торт Наполеон печется. Тортик будет маленький, нам как раз хватит. Вырезаем крышечкой и сделаю торт Наполеон. Вот такой вот. Ну, а здесь, как всегда, младшие братья, все дружно спят. Эта половина уже еще поуходила, а так все дружненько спали. Здесь коржи. Торт «Молочная девочка». Занесли сюда, чтобы никто не украл, никто не съел раньше, чем будем украшать. Вот так вот все делаем.